Что я сегодня готовлю? Кто бы мог подумать. Очень давно не делала свой плов. Называется он «Звезда пленительного счастья». Я не делаю, конечно, плов, но попросила дочка. Как могу отказать? Морковку я выбрасываю, которая отработала уже, дала свой цвет и сок. А потом обжариваю большое количество лука и часто помешиваю. Отправила я курочку тушить. Залью сейчас немножко водой, добавлю немножко специй, соли и будет тушиться. Ой, восхитительный плов у меня получился. И какие-то два этапа я пропустила. Кто знает, какие этапы я пропустила? Викторина.